Костер на берегу реки Малка. Время 8 час вечера. Только что покушали пожаренную 2 штучки форелин, которую поймал Ренат. Только что откушали. Сейчас опрокинется. Падает! Падает. Только что откушали кофе. И сейчас готовим место, угли под шашлык, машлык. У нас 2 шампура уже висят, готовы. У меня их, они насажены у меня. Еще будут 2 шампура на утро. Мы их просто приготовим, чтобы у нас они были. Ну, днем покушаем. Всем приятного аппетита!